Успешный мужчина выбирает лучшее: эстетика утра, запах свежезаваренного чая, предвкушение идеального отдыха. А потом реальность бьет тебе в дыхло. Какой кофе, тут лесовозы колею нарыли такую, что Нива плачет. Колеса от вездеходов копают до центра земли. Друг орет и по колено в снегу. Но знаете что? Через 3 часа матов и много потраченного времени и энергии до того, чтобы добраться до места, Сибирский контент-мейкер. этот костер греет лучше, чем любые Мальдивы. А пока мы на чили на расслабоне, загораем на дереве, умный Евген ловит рыбу. А рыба ни в каких ресторанах Томска такую не подают. Что там у него, бешеный клев? Бешеное желание, чтобы был бешеный клюв. Люди, у которых клюет, это не про удачу, это про тех, кто не побоялся доехать. Все, пожалуйста.